На конкурс здесь читает стихи лабиринт.ру Васина Александра Ивановна, 9 лет, город Казань. Этот стих сочинила и я. Называется «Зимний лес». За окном зима играет, Снег кружится и летает. В новогодний лес зовет, Там, где сказку мне споет. Там в лесу белым-бело, Все там снегом занесло. Я сегодня там гуляла, Словно в сказке побывала. На ветвях там снег лежит, серебрится и блестит. Потрясуя ветку эту, белоснежный дождь пойдет, И на зимнем солнце дождик серебром блестеть начнет. Я зимой в лесу люблю по тропинкам погулять И в снежки там поиграть, и на лыжах, и на санках покататься. Просто класс! Все красиво и бело, все тут снежное давно.